Добрый день. Вот так внезапно мое выступление стало первым. У нас с друзьями с философами есть традиция. Каждый, практически Новый год в январе мы ходим на просмотр фильма, которые, тут важно сделать ремарку, на просмотр фильма, которые выпущены режиссерами или там, где играет тот актерский состав, который признан в нашем сообществе. Это не любое кино. И в этом году, точнее, в прошлом году эта традиция началась, потому что вышел фильм «Ирландец», и когда мы его просмотрели, у нас тоже есть формат киноклуба, где после просмотра есть комментарии, интерпретации кино. Мы обнаружили, что концептуальное кино, оно дает не только богатые интерпретации или смыслы, но и темы для исследований. Например, в прошлом году ключевая тема, которую я для себя открыла, это тема открытости была. И весь год довольно плотно мы ее обсуждали, были дискуссии и так далее. В этом году мы сходили с Юрием Юрьевичем на фильм Ренаты Литвиновой. И там мы тоже обнаружили одну тему, проблему. Я ее сейчас не буду сразу называть, так, интригу сделаю, но в ходе выступления раскрою. И на самом деле этот фильм, по-моему, одна из таких, по крайней мере, последних лент кинематографа отечественного, очень технологично и талантливо сделано. Что я, например, не ожидала от Ренаты Литвиновой. У нее какой-то флер больше, какой-то скорее поверхностный был, но фильм глубокий. И что говорится в этом фильме, интересно рассмотреть. О чем? Если вкратце, то фильм о распаде. Мы все время в течение, сколько он длится, наблюдаем то, как происходит разрушение пространства социального. В фильме матриархат, клановое семейство, там много людей в этом клане, порядка 20, по крайней мере, по кадру в начале. Но, что удивительно, в конце остается одна — Рената Литвинова. Героиня Маргарита. И в течение всего фильма мы видим, что героиня сталкивается с какими-то трудностями политическими, в широком смысле, не в том, что какая власть или еще что-то, а она сама является властным субъектом, по-моему, практически единственная, у кого есть власть. Но при этом эта власть как-то странно используется. Я покажу вам фрагмент и дам пояснение. Надеюсь, что это будет наглядно. Как происходит распад? Мы видим, что на протяжении всего фрагмента постепенно сначала убывают участники клана, семьи. Кто-то умирает, кто-то уходит на войну, кто-то просто исчезает без объяснений. Думаю, хорошо, допустим. Дальше мы видим такие символические моменты, когда гниют деньги, которые они там раскапывают, они хранят свои сбережения в земле, по сути, в сундуках. И когда они раскапывают сундуки для того, чтобы воспользоваться этими деньгами, то деньги гниют. Но это странно. И самый такой существенный момент – это когда мы видим уже последние кадры, где дом приходит в заброшенное состояние. Там все внутри поросло джунглями,
ничего и никого нет, кроме уже Ренаты Литвиновой там, и внука, но и внук тоже потом уже уходит из кадра. И возникает вопрос, а почему так получилось? Почему то, что вначале было таким цветным, ярким, веселым, задорным, солидарным, коллективным, в итоге обратилось в хаос, руины и привело к одиночеству? И я покажу вам сейчас фрагмент. Покажите эпизод 1 сначала, и потом сразу 2. Только звук, если можно. Нельзя? Все на максимум. Все на максимум. И здесь тоже. И на ее системе тоже. А другим проигрывателем запустить у вас только это есть? Ну, тогда включите нам просто кадр хотя бы, чтобы посмотреть на эстетику кино. А я если... Первый. Потому что записывали... Менее капризные обычно. Даже он молчит. Конфликт где-то по дороге. Какой кадр вам нужен? Ну, записывали мы со звуком. Ну, ладно. Какой кадр вы хотели остановить? А? Вы хотели кадр остановить какой? Да. Но, собственно, это вот этот кадр. А здесь Маргарита приходит к невестке, к жене сына, которую она не любит, но она пытается ее полюбить. И на протяжении всего фильма Маргарита стремится устранить жену. Ну, то есть она думала, что сын полюбит ее, но сын не полюбил, потому что он любит невестку, которая умерла, и он закрылся и не вмещает в себя другого кого-то. И она надеялась, что новая жена спасет сына от, одержимости, от какого-то помешательства. Но этого не случилось, и есть такая ключевая сцена в фильме, которая отвечает, как мне кажется, отвечает на вопрос, почему произошел распад и вот какой-то хаос. Это не только этот эпизод, но он такой прям смачный. Что происходит в этом эпизоде? Маргарита приходит к жене сына и говорит: тебе нужно научиться открывать бутылки шампанского и вино. Потому что предыдущая невестка, она была лучше всех, она занимала первое место по открыванию бутылок шампанским. Но это ситуация комичная. Мы спросим, мол, что это, зачем это учиться открывать бутылки? Но в этом весь смысл. Какой? Здесь нам открывается проблема масштаба. То, что мы видим здесь ярко, что Маргарита не может подобрать соразмерный масштаб для решения проблем. То есть есть какая-то проблема, например, одержимость сына или его какое-то помешательство, и выбирается не тот инструмент для решения этой проблемы, выбирается какой-то маленький фрагмент или какая-то настолько мелкая проблема, какой-то способ это решить, что в итоге мы видим, как Маргарита предпринимает много таких мелких попыток научить жену открывать бутылки или договориться с актрисой, чтобы она свела с ума эту жену, и она умерла. В итоге они ее убивают, хотя проблема, видно, что не решается.
И вот здесь вот эта ключевая проблема масштабирования. Мы... Прошу прощения, микрофон выключите, у кого-то включенный. Мы как раз выделили макромасштаб и микромасштаб. Вот микромасштаб — это то, что связано как раз, принято думать там, с миром вещей, часто с некими такими конкретными деталями. И макромасштаб. Макромасштаб — там, мир идей условно. И вот Маргарита на протяжении всего фильма пытается решить проблемы макромасштаба через мелочность. И у нее это не получается. И, собственно, именно это и приводит к разрухе. К тому, что не удается подобрать подходящие соразмерные проблеме решения вопроса. И вот эта проблема масштаба, она не только в фильме отражена, она, в принципе, сейчас в российской действительности отражена, когда есть какая-то проблема, тот же, например, коронавирус, но решается он совершенно не теми способами. Спасибо за внимание, я готова ответить на вопросы. Спасибо, коллеги. 2 вопроса. А видно чат? Да, сейчас. Жалко, что не включились. Конечно, да. Есть у нас в чате вопросы? Или мы направим здесь? Здесь у присутствующих, может быть, есть вопросы. Вы, когда масштабирование определяется как ведущую тему этого фильма, вы исходите из каких оснований, критериев, концепций, подходов? Она откуда-то появилась, вы ее взяли из какой-то теоретической платформы, это ваше понятие? Сами концепты макро- и микромасштаб — это такое наше, скорее, изобретение, но сама проблема скорее опирается на вполне такую традиционную вещь, как микрокосм, макрокосм. Вот. Только здесь, скорее, в фильме показано микрохаус и макрохаус. И плюс еще здесь тоже можно опереться на Мамардашвили, который выделял, только он так объяснял, выделял такой концепт крупномасштабность. Он про маленький масштаб не говорил, но про крупный масштаб говорил очень много. Вот. И в беседах, и в лекциях, и в трудах у него есть концепт, где крупный масштаб. И он это выделял как стратегическое мышление. Вот здесь в фильме видно, что явно нарушение есть со стратегическим мышлением. Хорошо, спасибо. Коллеги, еще вопросы у кого-нибудь есть? Да, Игорь. У меня вот такой вопрос. А как-то связано все это, скажем так, с политическим миром фильма? Потому что там как-то очень любопытно описано, точнее упомянуто политическое устройство, но по сути там нет политического устройства. То есть, это нарушение масштабности, оно присутствует в рамках семейного союза или оно там вообще как-то шире представлено? Не, вообще шире представлено, потому что, там, во-первых, пессимистичный прогноз дает Рената Литвинова уже как режиссер, что, мол, в политике хаос. И там это видно, когда есть эпизод, пробивается как Новый год, куранты вот эти 12, только там 13 часов, и видно, что власть не работает. Почему она не работает? Потому что нет идеи, по сути, ключевой, которая бы упорядочивала эту всю систему. То есть есть какие-то наборы действий, активности, движения, но нет какой-то вертикали. То есть все в горизонтальной плоскости распространено, и даже нет диалога. То есть нет коммуникации ни между участниками. Я так понимаю, это, по сути, то, что представлено как в клановом семействе. Это говорится, и, собственно, и не зря оно показано как клан. То есть, да, это микромасштаб, но этот микромасштаб, который проецируется на макро. Поэтому в этом смысле я думаю, что это и про политику в том числе. Спасибо. Коллеги, если вопросы есть, если они остаются, вы пишите их в чате, их докладчик обязательно увидит, мы ознакомим.